За последнее время в арабских государствах наступили смутные времена. Стали возобновляться ранее утихомиренные споры. Эти споры происходили и раньше среди мусульман. Каждый открыто излагал свою точку зрения, и никто ни в чем их не предупреждал. Пользуясь вседозволенностью, они стали осуществлять свои убеждения в жизнь. Нам знакомы эти суждения ваххабитов уже 250-300 лет. Точнее, они возникли с 1750 года по христианскому календарю. Суждения ваххабитов впервые стали распространяться в Нажде. В 1750-1752 годах. Начинателем этого направления был Мухаммад, сын ученого-богослова, праведного мусульманина Абдуль-Вахаба, и брат ученого-богослова Сулеймана ибн Абдуль-Вахаба. Мухаммад внедрял в религию ислам ложные убеждения, ввел в заблуждение несведущих в религии людей, стал противоречить мнениям общепризнанных алимов. Верующих он обвинял в многобожии. В это же время в Нажде появился человек по имени Абдуль-Азиз ибн Сауда. Он намеревался политическим путем взять власть Хиджазы. Тем временем Англия тоже собиралась разрушить Османскую империю для освобождения территории евреям. Евреям негде было жить в Османской империи, так как всюду были поселены мусульмане. Именно для этих целей они использовали Мухаммада. Османская империя стала ослабевать. Появление Мухаммада ибн Абдуль-Вахаба, который был против общепризнанных норм ислама. Помимо этого, он был еще и противником восхваления пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, и его последователей. Еще со времен Умавия потомков Хасейна считали святыми. Но Абдуль-Азиз не был из семьи пророка, да благословит его Аллах и приветствует. И он не причислялся к святым. Таким образом, он не мог быть допущен к руководству страной. Чтобы открыть себе дорогу к трону, он решил уравнять всех людей, и святых, и простых. Это действительно произошло в истории Османской империи. Но главное что? Османы ценили и уважали тарикат, семейство и последователей пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Мухаммад ибн Абдуль-Вахаб враждебно относился к тарикату, авлия и восхвалению семейства пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, его последователей. Он считал их всех обычными людьми. Его убеждения совпали с желанием Англии разрушить Османскую империю, и они пришли к согласию. Таким образом, Англия снабдила армию Абдуль-Азиза ибн Сауда оружием для завоевания Хиджазы. Об этой истории давно уже написано много книг. Написано даже о том, как они тогда убивали английским оружием 30 тысяч паломников, совершавших умрат в их храме. Османское государство попросило о помощи у правителя Мисры, Мухаммад Али. На помощь Мухаммад Али отправил своего сына с войском. Так произошло сражение за освобождение пути, которое не открывали уже несколько лет. По этой дороге паломники совершали хадж. Сражение, которое там произошло, сохранилось в истории под названием Дар'и. Об этом сражении написано много книг. По воле Аллаха Османская империя пала.
Мусульмане разъехались в разные государства, как и планировали враги внутри страны и враги с запада. Тем временем начали добывать нефть. Богатства страны стали приумножаться. Вся прибыль была направлена на распространение новой идеи Мухаммада – ваххабизма. Он распространялся со скоростью огня, сжигающего сухую траву. В то время у правоверных мусульман сил осталось мало. Многие уехали, обнищали, а новоявленные богатые ваххабиты прибрали власть в руках. Они стали правителями Хиджаза и стали называть всех арабов Сауди, в честь самого маленького рода из Нажды. Когда добыча нефти увеличилась, со всех концов света стали приезжать люди в поисках работы. Здесь же обустраивались, получали зарплату. Но обратно уезжали зараженные идеей ваххабизма. Таким образом, во всех концах света распространился ваххабизм. Тогда праведным мусульманам не под силу было противостоять им. Сегодня мы живем в век малочитающих людей. Хотя достаточно информации выходит на свет по поводу обсуждаемого вопроса, к сожалению, лишь немногим интересно заняться этим. Например, в Ливии взорвали могилы святых. Мы же знаем, что непочитание могил греховно мусульманам. Ведь мертвый, как и живой, почитаем. Мусульмане верят в это. И еще они верят в то, что могила не только святых авлия, но и простого смертного неприкосновенна. Для мусульман неприкосновенна могила даже неверующего. Копать ее, тем более разрушать, не дозволяется. Так как не дозволяется проливать кровь живого человека. Таким же образом, не дозволяется посягать на могилу мертвого человека. Так почему же ваххабиты взрывают могилы, доказывая этим единство Аллаха? Ведь могилы посещают, зная, что там лежит мертвый человек. А Аллах никогда не умирает. Он всегда живой. Если Аллах живой и никогда не умрет, а тот, кто лежит в могиле, мертвый, как можно отнести мертвого в сотоварищи Аллаху, если пришли к могиле, зная это? Не возвели в сотоварищи Аллаху даже пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, столь возвышенного Аллахом среди людей. Перед могилами мусульмане никогда не преклонялись. Во-первых, Аллах несмертный. У него нет образа, чтобы увидеть. А кто ходит к могиле, тот знает, что идет к мертвому человеку. А ваххабиты обвиняют их в многобожии. Это противоречит суждению мусульманских богословов. Например, муфти Ливии – ваххабит. Поэтому они взорвали могилу Ахмада Заруки, могилу Али Асмара. Здесь, в Мисре, в селении Кайлуб, тоже взорвали могилы авлия.